Мы, значит, у нас тут в отеле. Сейчас я вам сделаю такой ром-тур. Рум-тур делаю в нашем отеле 2318. Так, что тут у нас? Открываем. Заходим. Вот так вот. Вот такой тут номер. Кстати, прям очень даже неплохо. О! Даже какая-то тут площадка есть. Нифига себе, какой большой номер. Здоровый, да? Так, сейчас надо эту карточку вставить. Слушайте, класс. Так. Еще раз. Смотрим. Вот тут зона. Тут, блин, можно это проводить конференции целые. Особенно там. Там можно обедать. Чуть что. Здесь у нас тут, ну, обычный туалет. Да, и все, кстати, такое новое. Просто я в этом отеле, я этот отеле не жил, но я этот отель видел. Прям хоба. И вид такой, и вид великолепный. На школу. Вот только что эта школа может немножко шуметь. Все, вперед, пошли. Нам нужно отправляться. Так, ну что, друзья, моя любимая улица Джанчжэнлу. Да, кстати, как стало прям чисто, да? Здесь. 3 года я здесь не был. Воспоминания, конечно, такие интересные. Но говорят, кстати, много иностранцев уже поприезжало. Вот этот уголок. Все немножко изменилось, но примерно все точно так же. Пельмешки, вот эти магазинчики, еда вот эта уличная, магазин чая остался. Так, нам надо до банкомата перейти на ту сторону сейчас. По этой улице я ходил много-много раз. Но это настоящий Китай, самобытный. Друзья, это сумочный рынок. Здесь можно купить любые сумки, любых брендов и очень хорошего качества. Я вот сегодня купил вот такую Bottega кожаную. Просто качество, ну бомба вообще. Великолепная сумка за 900 юаней. Это около где-то чуть меньше 150 долларов, примерно так. Вот такой здесь большой рынок. Они-то, конечно, прячутся от полиции все время, что их типа тут будут за бренды напрягать. Но вот зато есть очень такой классный товар. Сумочный рынок в Гуанчжоу. Будете здесь, обязательно сходите, что-нибудь себе купите. Супер место. Вот он с двух сторон здесь, и с этой стороны есть еще, и вот тут есть. Изделия из кожи очень хорошие. Вот только тут есть одна проблема, какая, в том плане, что такси в основном сейчас можно как бы вызывать через приложение, а приложение сразу должно оплачиваться онлайн, а как онлайн оплачиваться, нужно оплачивать с китайской карточки, а китайской карточки нет. И вот, конечно, такие такси приходится обычные ловить, сейчас поймали, обычно такси просто повезло. Вот как-то так. Так вот район ЖД вокзала. Огромное количество рынков всяких разных, и с одеждой. Вот мы пойдем завтра тут еще на рынке. Вот, кстати, видите, двухэтажные дороги, это известные гуандунские, гуанчжоуские двухэтажные дороги. Видите, какие? И это было здесь еще, когда приехал сюда первый раз 10 лет назад. Так вот они все-таки сделали. Вложились в инфраструктуру, очень круто. Вот улица Джанчжэнлу. Здесь улица Карго. Сегодня еще выходной, почему-то народу мало, может поэтому. Раньше на таких вот тук-туках мы все время ездили. А вот наш отель. Лилиум. Элис Хотел. Здесь тоже вот всякие рынки, здесь китайских брендов тьма продается. Друзья, мы приехали на рынок морепродуктов, здесь большой. Здесь у нас будет встреча с моими
сотрудниками и с моим партнером. Огромный рынок здесь морепродуктов со всего мира. Сейчас я вам покажу немножко. Ну, может быть, и мы ждем чуть-чуть. Да-да, подождем. Полно всяких разных морепродуктов. Я здесь уже, кстати, был на этих рынках. Разные рыбки, разные ракушки, крабы, омары, крабы, групперы. Так, друзья, вот мы встречались, вот партнер мой, это Дашима, сотрудница нашей компании. Сергея вы знаете. Вот у нас тут такой стол. Пригласил наш партнер на такой ужин. Очень красивый. Только пиво. Да, я буду пиво только, да. Сначала. Это гуандунская песня. Да. Хонг-Конг, Хонг-Конг. Друзья, привет! У нас вот сегодня утро следующего дня. Вот мы с Сергеем встретились, мой друг и партнер. Вот едем. Сергей везет нас сейчас на рынок штор. Вот мы тут по гуандунским двухэтажным дорогам едем. Это вот второй этаж уже, чисто по второму этажу. Тут нового, Серег, Гуанчжоу. Что нового? Здесь много нового сейчас. Сейчас видите, очень хорошее место есть, которые парк. А, парки, да? Да, парки, хорошие да. парки сделали, да, ну тут да. И ведь сейчас Фошан, Гуанчжоу уже, походу, уже один город сейчас. Не скоро, буду Фошан тоже Гуанчжоу. Ага, хотят объединить вообще, Да, что? сейчас уже метро уже сделали там. Ну да, метро сквозное тоже есть. Да. Видишь, сейчас приехала Лама. Ну да. Да, только начали возвращаться туристы иностранные. Спустя 3 года. 3 года прошло уже, вот. Все в зелени утопает. Да, вот Гуанчжоу весь такой зеленый. Да. В чё зеленый? Эти деревья везде там, растения, все очень красивые, конечно. Развязки все вот такие двухэтажные, трехэтажные. Вот мы тут где-то едем на каком-то 3-м, что ли, этаже. Такой лабиринт улиц. Да, друзья, Гуанчжоу находится в дельте жемчужной реки. Вот очень много рукавов, и основной рукав, и везде вот вода. Мостов здесь, конечно, очень много. И красиво это. Так, вот здесь мы будем покупать сейчас шторы. Привет, Дашима! Дашима нам будет помогать. Целая улица, огромная улица, и везде здесь идут шторы. Вот, давайте в этот зайдем магазин, посмотрим. Так, вот выбираем. Во втором магазине все выбрали. Вот, Дашима рассказывает, что с некоторыми клиентами приходится обходить всю улицу по целыми днями, да? А у нас, как видите, все получилось очень быстро. Вот. А что, на самом деле, хороший магазин с хорошими портьерами. И достаточно просто все. Кстати, у них даже вот можно уже и такие вот штуки купить. Но мы такие штуки будем все в Камбодже покупать. Это гардины и тому подобное, что тут такое есть. А цены на материал начинаются от $5 и идут, соответственно, выше. Вот такие цены здесь. По сравнению с камбоджийскими ценами мы сэкономили порядка 50% на ткани. Вот для понимания. Так, ну все, Дашима, тебе спасибо. Друзья, если кому-то будет нужно, вы обращайтесь. Дашима у нас вообще профессионал по тканям, все знает и может сопровождать здесь
вас в Гуанчжоу. Домашний текстиль. Домашний текстиль, вообще все, абсолютно все, что связано с текстилем. Мебель, фурнитура. Да, и мебель и фурнитура. No, and chili. Yes. Да, сколько ты хочешь, столько не положишь. Share with me. Да, давай тогда с тобой поем. Одну тарелку. Uh-huh. Ага, так. И сколько это стоит? Can I put this one more, please? 稍微多一点蔬菜。 Oh, yes. 谢谢。一个够了吗？一个一个。啊，15。 15 юаней, это чуть больше $2. Вот так на улице садишься и потрясающе вкусную китайскую еду ешь. Я думаю, что по-любому будет вкусно. So Это мы, cheap. да, такую тарелку взяли на двоих за $2 с небольшим. Really cheap. Так, мы в метро. Дашима нам сейчас купит 2 билетика, потому что я не могу сам на Вичате покупать. Я вам покажу, ребят, метро. Смотрите, какое метро. Все чистое, все красивое. Вот одно из лучших метро в мире, которое я вообще видел. Вот такие эти дают. Слушай, а если сейчас, получается, у тебя только наличка, ты не сможешь, получается, себе купить билет? Ну, некоторые машины еще принимают. А, некоторые машины принимают, да? Но там такие мелкие купюры, там 25 юаней, да, и 10. И сдают тебе мелочь. А, ну хоть так, да, ты же, блин, забыл. С Вичатом-то, конечно, очень удобно и просто. Так, мы пока в одну сторону с тобой едем, да? Не, Или ты в другую? нет. Я что-то не посмотрела, такая пошла. Удобно, все понятно. Очень хороший ориентир здесь. И вот такие закрытые станции все. И чистота. Не могу сказать, что мой английский там какой-то такой, но... Так. А вот сюда пройдем чуть-чуть. Вот такие вагоны прямые. Да, позабыл я уже какие выходы, но сейчас уже все вспомнил. Нам нужен выход D, чтобы попасть на рынки к шарику. Магазинчики всякие с едой есть. Вот 7-Eleven всегда практически есть. Да, что-то здесь на рынках совсем мало кого. Тут часовые рынки, смотрю, вообще закрыты. Тут один какой-то рынок есть часовой. Вот так тут всякие подделки продают по часам. Раньше тут просто столько было народу, а ведь иностранцев нет. Я хочу туда сходить, посмотреть одежду. Одежда там есть какая интересная. Легендарное место Шарик. У меня вот в этом торговом комплексе был магазин. Я здесь торговал джинсами на весь мир. В свое время, когда я здесь жил. Это большие рынки. Много текстиля, много всякой разной одежды. И китайские бренды. И есть и подделки всякие разные. Тут все есть. Есть и оригинальные вещи с фабрик привозят. А вот большой торговый центр называется Хуймэй. Будете в Гуанчжоу, обязательно заезжайте. Тут можно много интересных вещей себе даже прикупить. Так, а мы сейчас зайдем на обед. Вот этой нашей любимой рыбы поедим здесь. Но мы не изменяем все традиции. Вот эта вкуснейшая рыба. Ван Лаудзи, вот этот компот. И картошка. Чуть-чуть недожаренная. Так. Друзья, вечер. Мы в такси. Едем опять навстречу с моими друзьями, партнерами. Это все вечера расписаны. Вот так приходится немножко, можно сказать, напрягаться, но в кавычках. Так, друзья, приехали в ресторан, такой в большой. Сейчас пойдем в нашу комнату к друзьям. Смотрите, здесь какие у них аквариумы.
Вот этих всех рыб можно заказывать. Осетры, сом даже есть с осетрами. Мы идем в отдельную кабинку, а вот тут вот вообще такой ресторан, смотрите, просто огромный. Как видите, китайцы любят размах. Размах у них везде есть, особенно с ресторанами. Так, вот мы пришли. Это супруга моего друга и партнера. Вот так вот. Кстати, вот так вот нужно мыть посуду всегда. Здесь в Гуанчжоу всегда так. Ну и в Китае тоже много где. Сейчас я тоже буду мыть. Так, друзья, вот Сергей нас встречает, как всегда, таким большим столом. Это его папа, это его супруга и его сынок. Сегодня у нас солнечный день. Мы едем в офис WeChat для того, чтобы разблокировать мне мой кошелек. Потому что здесь везде все удобно платить WeChat, в частности такси вызывать через него. Он у меня не работает. Он заблокирован. Нужно пройти верификацию личности, показать свой паспорт. Двухэтажные магистрали. Пересекают практически весь город. Зеленый, чистый. Вот, конечно, в таких местах вообще чистота. Где-то там в закоулках, может быть, конечно, есть какая-нибудь грязь, там, мусор какой-то. Но вот тут вот вообще, смотрите, просто потрясающе красиво. Дорожки пешеходные всякие, велосипедные. Все убирается, все чисто. Это башня, но только с другой стороны. Я еще с другой, с хорошей засниму. Так, мы сейчас приехали в офис WeChat здесь. Вот такая вот тут зона есть. Креатив, индустриальная зона. Пойдем сейчас туда. Вот такой тут есть маленький офис. Зашел там и буквально почему-то у меня заработал кошелек. Вот что странно. Так, а мы сейчас пойдем вот туда, в красивые места посмотрим, да? Пошли туда. Looks so very beautiful place. Слушайте, ну тут вообще, конечно, китайцы молодцы. Я вот, кстати, обратил внимание, знаете, вот сейчас ехали и прям одни электрические машины стоят. А вот тут вот, смотрите, вот электричка за электричкой, электричка за электричкой. И вот проезжают электрические. В Фошане, где я был, когда на мебели, там вообще электрических машин было прям мало. Но тут вот они все стоят, электрические. Вот электрическая опять едет. BND. Эйон вот такой. Слушайте. Да. Вот здесь вот прям в Гуанчжоу, здесь очень много электрических. В Фошане прям мало. Вот они все стоят. Посмотрите, одни электрички стоят. Зеленые номера. Электричка вон опять едет. Какое-то место электрических автомобилей вообще. Мы идем к башне. Вот смотрите, сейчас будем туда подниматься. Я, кстати, вот за все свое время жизни в Гуанчжоу ни разу на эту башню не поднимался. Я вот в небоскреб вот в тот поднимался, который левый. Все зелено, смотрите, как все красиво. Вот просто идем по этим дорожкам, хотелось пройтись, прогуляться. Это, кстати, самая большая телебашня в мире. Короче, тут это... Вот такие нужно было регистрацию такую пройти. Не знаю, Эпи паспорт не взяла с собой. Мы даже и не планировали, потому что это мероприятие. Не знаю, пустят нас или нет. Вот тут такая касса. Так, мы смогли взять билеты. Эпи достаточно было фотографии ее паспорта. А мой паспорт был с собой. Dear guests, welcome to Double Carriage High-Speed Lift. 电梯速度为5米每秒，90秒将直达观光。 Красота. А ночью здесь все вообще так все переливается. Вот там вот та площадь, которая по центру. Она такими цветными фонариками светится. Да, панорамный обзор Гуанчжоу очень красивый.
жемчужная река. Такая вот, кстати, есть кафешечка здесь. А вот тут вид прямо вот там здание Кантонской выставки, вот там большое, вот за вот этими небоскребами. Вот этих небоскребов, вот они вот буквально вот только понастроили здесь. Я этого вообще раньше не видел. А что, за 3 года, конечно, очень мощно что изменилось. Такой сок в башне, такой сэндвич. Без завтрака. Место для фоточек. Мы пофотались уже. Можно было взять билетик вот такой еще покататься. Но мы не стали вот на таком поезде кататься. Брать. У нас только так подъем здесь вот быть. Открытый такой. Но вот в той башне я был на последнем этаже тоже. Там 99 этажей вот этой темной, темно-зеленым она оттенком. Да, размеры Гуанчжоу, конечно, поражают. Там Фошань, вот он с Фошанем слился, тут огромная агломерация. Просто. В самой провинции Гуандун там 150 миллионов человек проживает. Для понимания, как все население России по площади примерно как в Алтайский край где-то загнать. Вот так вот. Но больше всего меня впечатляет, как вот это они успели построить за 3 года. Этого не было вообще ничего. «108-й этаж, 109-й. На 111 этаже мы сейчас находимся. Вот Джудзян Ньютаун. Тут деловой центр. Красивые, конечно, башни. А вот и башня, где мы были сегодня. Ну и набережная, смотрите, набережная вообще потрясающая. Можно гулять. Так что тут такая красота. Все, едем на рынок электроники. Там игрушку будем смотреть Тимура. Вот уезжаем с этого красивого района. В следующий раз я туда попаду, внутри там поснимаю вам. Вообще это один из самых зеленых городов, которые я вообще видел. Везде зелень. Везде зелень, везде деревья. Они тут за деревьями так сидят. Везде, кстати, парки. Вот тут едем, там какая-то парковая зона. Парков очень много в Гуанчжоу. Просто очень много. Поэтому с этой точки зрения город тоже очень красивый. Китайские школы. За что люблю Гуанчжоу, вот такое здесь все есть. Вкусное. Жареные гуси, утки, свинина, курица. Вот такой обед у нас в нашей столовой. Короче, все это вместе стоило 75 юаней, $11. Вот такой вот комплекс. Гусь, рис и какой-то суп с куриной лапкой. Так что за что я люблю Китай, что здесь на каждом углу, на каждом практически доме есть еда уличная, и она всегда вкусная. Вот большой рынок Дашатоу, он закрыт почему-то. Там много всяких разных продавалось вещей, там телефоны, всякие разные электронные штуки новые, игрушки. Мы сюда приехали просто игрушку купить Тимуру, но вот только вот этот рынок, но в этом точно этого, наверное, нету. А сейчас мы поедем на сувенирный рынок. Здесь рынков много вообще. Гуанчжоу это вообще город рынков всяких разных. Но вот на рынке электроники, который был раньше, вот он сейчас закрыт. Здесь, соответственно, ничего не удалось купить. Поедем туда, посмотрим, что там есть. Надо купить Тимуру. На сувенирный рынок приехали. Здесь будем смотреть. Вот тут есть игрушки всякие. Сейчас что-нибудь выберем. Да, рынок с игрушками колоссальный. Вообще огромное количество всяких разных игрушек, вещей, безделушек. Вот теперь вместо Дашатоу можно
приезжать сюда и смотреть здесь все. Все, куплю здесь Тимуру сейчас что-нибудь такое интересное. Здесь, конечно, потрясающий выбор всего. И тут несколько этажей. Столько всяких разных, конечно, машинок. Просто вообще вот такой вот набор. Okay. Okay, one. А вот last price is 100, okay? 120 last last. Давай 100. This good. This metal. Накупили игрушек, поэтому рекомендую. Сувенирный рынок. Здесь есть все. Так, Эппи вернулась с покупками. Чаон-Чи. Обувь какая-то Тимур была куплена. Кстати, вот такие сегодня купил ему машинки классные. Круто, не круто. Круто, круто, круто. И смотри. Что вот еще? Ого, какая интересная рубашка. Ага, прикольно. Так, мы на улице Карго. Это Джанчжэнлу. Переходим дорогу. Пойдем, пошли. Пошли. Мы идем навстречу с нашими друзьями. Уже встречаем.哎，怎么这种？这种倒这白酒杯呢？白酒杯要小的， Так, 白 вот 酒杯。对。 ребята посадили меня между себя. 红酒杯也要是吧？ Вот тут у них водочку они принесли. 白酒杯呢？哇 Okay, okay, why? Why? Oh, you want to drink this? Don't stop today, да? Today will not stop. Okay. No. No. And tomorrow, Uh-huh. tomorrow he will go to Jiangxi province, another province, Ah. which is 江西离这里要开。 Yeah, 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 yeah. Everybody lose a lot of money. Everybody. Вот так вот водочка I also наливается в have a такие вот money. бокальчики. At least This is rice. This is beef. 那都是牛肉吧？ In local 干炒牛河，干炒牛回去啦。那加拿大，啊，回去。我记得嘞。 Вот 你 такие 现在是 эксклюзивные блюда. 跟客户是 И 吧？ тофу, и рисовая лапша, 主要是跟哪里的客户？ грибы, и рыба, и Замбия. гусь, и салаты здесь, и там вот еще даже кишочки жареные. 不用加给的，不用加。 Специальная водка здесь 52-градусная. Продолжаем сидеть, как видите, стол ломится. Какой-то суп тут принесли. Yeah, yeah, yeah. I have. 还有没有？哎，这 Okay, it's okay, it's okay, okay. 可以没切。旺子，大家身体健康啊！开心快乐啊！У нас сегодня последний день. Мы тут, конечно, вечерами сидим очень так плотно с друзьями, но вариантов нет. Отказывать нельзя. Все давно не виделись, все соскучились. Вот, а сейчас мы идем на завтрак. Завтрак у нас тут на райончике. И вот тарелка вот такую можно у них еще салатов брать. Салаты очень вкусные. Ига, сыга, Ига. Сюда. Вот так нам будут готовить здесь сразу же все.
суп такой будем есть. И вот сейчас возьмем. Сейчас я возьму вот этот вкуснейший китайский компот Ван Лаудзи, он называется вот там. Вот такой. Я рекомендую вам, если вы где-то его увидите, попробуйте. И такой салат мы сами себе положили. Вот это что такое? Это, наверное, соя. Это соевый какой-то творог, наверное. По ценам здесь, чтобы вы понимали, вот так, просто пельмени стоят 2 с небольшим доллара в среднем. Суп стоит до $2. Чуть дешевле. И вот такая огромная тарелка. Сеси. Просто огромнейшая тарелочка. Супа стоит чуть меньше $2. Это $7. Здесь наш завтрак. В этом месте. Хау. Что преобразилось вообще в Гуанчжоу? Вот смотрите, такси, зеленые номера, это все электрические автомобили. Вот все такси, которые я с руки ловил, были электрические. Ну и практически такси, которые мы еще ловили в Фошане, они тоже были электрические, они были с приложения. Самолет вот постоянно летают, прям вот в отеле не подержишь этот окно открытым, что слышно прям. Здесь глиссада идет на посадку. А вот здесь вот большие торговые центры. Тоже можно и оптом, можно и в рознице купить одежду. Китайские разные. Прям прохладно, такой ветерок дует. 20. Ну ничего, нам завтра в 37. Самое жаркое время в Камбоджу прилетать. Кстати, вот автобусы тоже электрические. Я просто чувствую, как воздух в Гуанчжоу изменился. Просто вот все эти мопеды, они же тоже все электрические. Они же запретили здесь такие мопеды, которые на двигателях внутреннего сгорания. И все, и прям и вот воздух прям конкретно изменился в Гуанчжоу. Он не такой стал грязный. Да, вот этот большой рынок, он пострадал прям прилично. Тут вообще, мы пришли сюда обувь посмотреть. А здесь все закрыто, вообще все. Никого нет. Пару магазинов было каких-то открытых, ну и там так тоже непонятно, что. А здесь все. Да нет, все. А вон там что-то открыто. 12 часов сказал мне тут один в одном магазине, что может быть тут все откроется к 12. А типа сейчас пока никого нет. Ну, хотя вроде как они тут не пустые магазины. Есть какие-то пустые. Ну ладно. Шарик и его рынки. Не знаю, может мы рано идем, но вот что-то в 11 часов много чего закрыто где. А так, друзья, если будете здесь, обязательно заезжайте. Много интересной одежды можно посмотреть. Вот здесь вот торговый центр корейских брендов. Вот тут со всего мира, скажем так, одежда есть. Тут даже есть африканская всякая одежда, которую покупало много людей из Африки. И африканцев в этот раз тут тоже уже чуть-чуть вижу. Возвращаются люди. Так, вот это корейская. Корейская 8 этажей одежда. Друзья, вот мы опять пришли в ресторан, вдвоем уже сегодня пообедать. Вот смотрите, я обязательно хотел вам это показать любителям эксклюзивной еды. Смотрите, это вот шкура рыбы, она маринованная, какого-то карпа там. Очень вкусная, прям просто потрясающе хрустящая такая маринованная шкурка. Овощи на обед, вот это шкура рыбы, ну и сама рыба вот эта. Ну, эта рыба неплохая, но вот в Фошане она была просто великолепная. Здесь она вот не очень. Вот вдоль набережной Жемчужной реки едем, смотрите, сама по себе набережная очень красивая. Люди бегают, все чисто. Очень мне здесь нравится, деревья, все у них тут очень ухожено. Здесь Гуанчжоу, конечно, молодцы. Здесь смотрите, какая просто чистота, красота. Друзья, вот мы приехали в баню с моим партнером в Нанмэ Асота. Сейчас посмотрите, вообще очень крутое место.
Кто будет в Гуанчжоу, обязательно нужно посетить это место. Витя не знает, а я в этой бане уже был кучу раз. Здесь, конечно, классно. Так, вот нужно с паспортом заходить, я точно знаю. Мне точно нужно паспорт. Здесь пан? Да, вот можно китайцам, можно по Висину, по Вичату зарегистрироваться. Полная идентификация Витя нужно сделать здесь. Вот такой цифровой контроль, друзья. Все вот у них тут по кодам, по штрих-кодам. Так. Идем, значит, тут можно даже личную пижаму себе купить. Я думаю, надо будет сара все поняла. Это сара. Ласиаский сара все поняла. Это Гдай. Так. Здесь кабиночки. Вот такие кабиночки. Все закрыли. И у тебя свой номерок вот здесь такой вот есть. Электронный замок. Здесь со съемкой не разрешают. Вот такие бассейны большие. Такие бассейны здесь. Здесь нельзя снимать, поэтому я так немножко скрыто снимаю. 3 парилки есть, получается, одна обычная, потом есть 2 хамама, массажный кабинет, там души, все. Это все входит в стоимость. Еще 3 больших бассейна с разной температурой, кстати. Шампуни, это все есть, все включено. А потом мы пойдем переоденемся уже в пижамы. Тоже нам пижамы дают. И уже пойдем там, где ресторан, там, где можно будет покушать. И на 3-м этаже там место, где можно будет отдыхать на кровати. Вот мы переоделись в пижаму. Здесь вот можно волосы привести и, короче, в порядок. Пойдем дальше. Огромный ресторан. Всякая разная еда. И готовят сразу. И можно брать вот здесь вот. Все есть подряд. Всякие разные блюда. Здесь вот пожарить могут и мясо, и рыбу, и курицу. Готовит повар. Здесь вот можно суп такой сварить себе. Вот такой у нас ужин. Смысл в том, что здесь завтрак, обед и ужин вот круглосуточно. Твой билет в баню действует сутки. Здесь можно, конечно, килограммов прибавить конкретно. Выбор очень большой всяких разных блюд. Если кто-то хочет алкоголь, алкоголь платный. Вот вся остальная еда бесплатная, и напитки. И достаточно вкусно. Так, вот мы поужинали, поднимаемся на 3-й этаж. Там вот ресторан был на 2-м, поднимаемся на 3-м, здесь комнаты отдыха. Так, а здесь можно, вот, короче, брать в аренду комнаты и спать. Мы туда не пойдем. Друзья, вот такие кроватки. Вот такого плана. Вот туда их целый ряд. Огромная. Это только одна из комнат. Здесь таких комнат очень много. Тут так лежишь. У тебя кровать. У тебя есть вот такой пульт. Ты этим пультом можешь кровать всяко разно тут. Спинка двигается, все такое раздвигается, просто становится полноценная кровать. Ты здесь, значит, сможешь вообще полностью спать. А здесь ты можешь себе, соответственно, заказывать любые напитки. Что тут еще есть? Помимо напитков, значит, тут еще какие-то фрукты можно заказать. Здесь также можно заказать массаж. Вот. Так, что тут посмотрим? Да, кино смотреть, соответственно. Вот так вот. Да, я не показал, наверное, не особо видно. Вот такие вот пижамы выдают с шортами. Вот. И тут даже можно еще курить сигареты, если есть желание. Видите, смотри, у них вот здесь тоже есть сигареты.
Вот тут вот. Я не любишь. Ты такие не любишь? Да, я не любишь. Такие сигареты тоже есть, что тут можно Да, их тут это- брать и курить. Есть, кстати, зал для там вот не курящий зал. У нас курящий. Тут можно курить, другой нельзя. И вот тут можно, получается, спать до утра. Сколько тебе нужно. Вот такой огромный зал. Все, друзья, баня супер. Помылись, едем домой. Я очень настоятельно рекомендую всем в такой бане побывать, если вдруг будете в Гуанчжоу, обязательно. Если будете случайно здесь, либо в туристической поездке, либо в бизнес-поездке, посетите это место. Да, набережная, конечно, здесь потрясающе красиво, все светится. Иллюминация. Просто бомбическое место. Подсветочку такую сделали везде. Красота, просто красота. А это Джудзян? Надо. Нет. Нет, Джудзян? Это не Джудзян, нет. Джудзян туда дальше. Ты должен знать. Ты-то должен знать. Ты что у меня спрашиваешь про Джудзян? Ну хотя, мне кажется, я думаю, это Джудзян. мне кажется, я лучше тебя Гуанчжоу знаю. Кораблики такие здесь ходят, можно экскурсию заказать. Ну, видите, на все времени не хватает. Друзья, все, мы вылетаем в Пномпень. Зарегистрировались. У нас нашли в багаже как бы зажигалку, на самом деле ее не было. И в итоге сказали, что ладно, мы перепутали. Вот. Всем удачи, пока. Ставьте лайк. Друзья, в самолете сидим, проходили, заполняли эти декларации. Если ты вылетаешь, должен заполнить декларацию на вылет и, кстати, на влет. Ее нужно заполнять в Вичате. Вот такая вот сложность возникает, поэтому имейте это в виду. Почитайте, когда полетите сюда. С этой декларацией, конечно, не очень хорошо, но как хорошо, что у меня Вичат есть, и как быстро все это сделал.